Для начала ТО берем ключ на 17, открываем этот болтик. Откручиваем гаечку, вливаем масло, литр делаем банку пластмассовую, вырезаем. Вот. И ждем, пока масло все вытечет. Естественно, перед тем, как начать делать ТО скутера, нужно тщательно подготовиться, вырезать такую банку лейку для того, чтобы заливать масло. Минут 5 сейчас вытащим. Нужно будет заливать. Для заливки масла в маслопровод скутера я купил такое вот масло Айрат Мото для четырехтактного китайца, полусинтетика. Так, ну что, после того, как мы закрутили болтик, можно заливать масло. Берем, вставляем лейку, которую мы вырезали с пластмассовой баклажки, и заливаем масло. Заливать масло нужно так, чтобы уровень доходил где-то до сюда, нашей мерки. Это надо, когда мы заливаем, смотреть по уровню. Ну, это где-то больше пол. Наши баклажки. Нужно будет залить. Еще можно немного подлить. Сейчас будем мерять по щупу, сколько у нас масла. Берем, совываем щуп и закручиваем его. Потом выкручиваем. Смотрим, что-то перебор. Надо даже пока оно утрамбуется. Так. Смотрим так, чтобы нигде ничего не капало, чтобы мы болт, когда назад прикручивали сливной, чтобы он плотно закрывался. Естественно, 17 номером назад закручиваем. Ну вот по щупу у меня полный. Я залил по уровню. Где-то осталось масло 1/3 банки. То есть я залил 2/3. 0,75 литровой баночки. Ну, в принципе, на этом все. Всем спасибо за внимание. Ставим лайки, подписываемся на канал. До свидания.